Здравствуйте, дорогие зрители! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня готовим песочный торт ландыш. Если вам нравятся такие торты, как ленинградский, минский, абрикотин, то и этот тортик вам точно понравится. Начнем с приготовления песочных коржей. Все ингредиенты для них должны быть комнатной температуры. В удобной емкости соединяем размягченное сливочное масло с сахарной пудрой, щепоткой соли и ванильным сахаром. Все взбиваем миксером до однородности. Периодически останавливаемся, зачищаем стенки чаши и продолжаем взбивать. Теперь добавляем яйца по одному за раз, каждый раз взбивая до полного объединения. В результате должна получиться вот такая однородная кремообразная масса. Просеянную пшеничную муку соединяем с разрыхлителем и перемешиваем. Соединяем масляную основу с сухими ингредиентами и быстро замешиваем песочное тесто, буквально до объединения, секунд 30-40. Долго перемешивать нельзя, иначе коржи получатся плотными и не такими рассыпчатыми. Вот такое тесто должно получиться в результате. Выкладываем тесто на рабочую поверхность, присыпанную мукой. Сверху немного посыпаем мукой и делим тесто на 3 равные части. Из каждой части формируем квадратную заготовку, так как коржи у нас будут квадратные. Укладываем на доску, присыпанную мукой, накрываем пленкой и сразу начинаем их по очереди раскатывать и печь коржи. Раскатывать удобно между двумя тефлоновыми ковриками или отрезами бумаги для выпечки. По необходимости посыпаем мукой. Раскатываем в квадратный пласт размером приблизительно 21 см. А затем обрезаем лишнее при помощи квадратной формы 20 на 20 см. Мы больше даже не раскатываем, а разглаживаем тесто при помощи скалки до нужного нам размера. Растягиваем его в разных направлениях. Периодически снимаем верхний коврик, подравниваем пласт, чтобы получился квадрат. Обрезаем формой и накалываем вилкой. Обрезки оставляем на этом же коврике и будем выпекать вместе с коржом. Я раскатала сразу все коржи и буду выпекать их на 3 уровнях одновременно. Можно выпекать и по очереди, коржи могут спокойно подождать. Если выпекаете на нескольких уровнях одновременно, то лучше включить конвекцию, если есть такая возможность. Мои коржи были полностью готовы за 15 минут. Если вы выпекаете по одному, то понадобится минут 12. Но всегда смотрите по своей духовке. Даем коржам полностью остыть, и только после этого снимаем с ковриков и снимаем обрезанные края. Коржи получаются рассыпчатые и очень вкусные. Обрезки складываем в отдельную емкость, они нам понадобятся для обсыпки тортика. И вот что получается в результате. Можно приступать к сборке торта. На блюдо укладываем первый корж и покрываем его любым густым кисло-сладким повидлом, у меня земляничное. Можно использовать абсолютно любое, главное, чтобы оно было густым. Разравниваем, накрываем следующим песочным коржом и слегка прижимаем. Количество повидла берите по своему вкусу. Я взяла по 200 граммов на каждый слой и 200 граммов на покрытие верха и боков торта. Покрываем бока повидлом, заполняя все пустоты. Собранный торт убираем в холодильник, а этим временем подготовим сахарную помадку. Ее нужно приготовить заранее. Подробный видеорецепт помадки смотрите в отдельном видео по ссылке в описании. Нам понадобится приблизительно 150-200 граммов помадки. Я ее прогрела импульсами в микроволновке до текучей консистенции. Покрываем торт помадкой и убираем его пока в холодильник. Обрезки коржей превращаем в крошку любым удобным способом. Я воспользовалась измельчителем. Обсыпаем этой крошкой бока торта. Для украшения торта можно приготовить немного белково-заварного крема. Белковым кремом также можно покрыть бока торта, чтобы лучше прилипла крошка. Как приготовить белково-заварной крем ручным миксером, смотрите в отдельном видео по ссылке в описании. Часть крема окрашиваем зеленым водорастворимым красителем. Отсаживаем ландыш и по желанию делаем бордюрчик.
Покажу, как сделать двухцветный крем для бордюрчика. На пищевую пленку выкладываем полоску белого крема и полоску зеленого. Закручиваем колбаску и срезаем лишние края пленки. Помещаем эту заготовку в кондитерский мешок с насадкой и украшаем торт. Переносим готовый торт на чистую подложку. И теперь желательно дать ему настояться и хорошенько пропитаться. Конечно, можно пробовать и сразу, но на следующий день торт станет еще вкуснее, мягче и стабильнее. Готовьте с удовольствием и делитесь в комментариях своими мыслями об этом рецепте. А на этом сегодня все. До встречи в новом видео.